Ребята, сегодня мы находимся на моей кухне. И сегодня я вас научу делать фруктовую, ну, тятя. -тя. Фруктовая тятя -тя называется блюдо. Для этого нам понадобятся бананы, мандаринки, ну, можно яблочко добавить. Также нам понадобится какая-нибудь может быть, мы добавим какой-нибудь штрих. И штрихов, вижу, никаких не будет. Окей. Теперь я наклоняю. Буду наклонять. Главный ноутбук, чтобы все видели, что я делаю. Садимся. И вам надо решить, что именно вы будете делать. Я возьму тарелочку, чтобы все сюда выкладывать. Вот так. Я буду использовать только бананы и одну мандаринку. От... Оторвите один бананчик, очистите его от кожуры. Отпрячьте чуть-чуть попки. если осталась шкурочка, аккуратненько ее уберите. Давайте попробуем с вами сделать, например, кого нам сделать. Пусть будет это котик. Нет. Пусть это будет, я обожаю делать клоунов. Нарезаем просто кружочками. Не сильно толстыми. на глаз. Думаю, этого достаточно. Выкладываем на тарелочку все это. Вот так, вот так, так и вот так. А это можно съесть. М -м, обожаю бананы. А продолжение вы увидите в следующей части. 爸爸。Пока.